Под председательством главнокомандующего вооруженными силами республики президента Аслана Бжаня состоялось собрание руководящего состава Министерства обороны и Генерального штаба вооруженных сил. Офицеры Минобороны доложили о мероприятиях, осуществленных Управлением материально-технического обеспечения вооруженных сил за период с 2020 по 2024 годы. Товарищ главнокомандующий, вся деятельность Министерства обороны Республики Абхазия за 2024 год была организована согласно организационно-методическим указаниям главнокомандующего вооруженными силами Республики Абхазия. План подготовки вооруженных сил на 2024 год. Основными задачами, стоящими перед Министерством обороны на 2024 учебный год, являются совершенствование и развитие вооруженных сил, поддержание боевой мобилизационной готовности органов военного управления, воинских частей подразделения военных комиссариатов, качественное выполнение мероприятий план подготовки вооруженных сил на 2024 учебный год, международное военное сотрудничество с Министерством обороны Российской Федерации и другими дружескими государствами. В интересах укрепления военной безопасности государства проводится целенаправленная плановая работа по развитию вооруженных сил по нескольким направлениям, таким как наращивание боевого состава, частей подразделения, оперативная, мобилизационная, боевая готовность, а также всестороннее обеспечение. Все мероприятия проводятся с учетом прогноза развития военно-политической обстановки в регионе, возможного действия вероятного противника и его союзников. Совершенствование и развитие вооруженных сил. В период с 2020 года по 2024 год военный бюджет Министерства обороны увеличился в 2 раза. В 2023 году впервые за последние 12 лет проведено повышение денежного довольствия военнослужащих и заработной платы гражданского персонала в среднем до 70%, что составляет разницу фонда в денежном довольстве заработной платы около 70 миллионов рублей. В результате повышения окладов денежного содержания по воинским должностям были проведены индексация военных пенсий, которые превысились около 30-40%. Президентом Республики Абхазия были выделены средства на общую сумму 700 тысяч рублей для поощрения военнослужащих гражданского персонала авиационной группы. На 2025 году смета расходов Министерства обороны Республики Абхазия, отправлена в Кабинет министров, ориентировочно составляет 1 465 миллионов рублей. В том числе в смете предусмотрены повышение денежного довольствия военнослужащих и заработной платы гражданского персонала. В 2024 году в соответствии с приказом главнокомандующего вооруженными силами президента Республики Абхазия было проведено усовершенствование организационно-штатной структуры, наращивание боевого состава вооруженных сил, направленные на внедрение новых способов ведения боевых действий, адаптацию войск современным условиям вооруженного противоборства, повышение боевого потенциала вооруженных сил. Внесены изменения в организационно-штатную структуру Министерства обороны и Генерального штаба, которые позволили поднять на новый уровень оперативное мобилизационное планирование, организационной боевой подготовки воинских частей подразделений, в том числе и резервных формирований. Осуществляется тесное взаимодействие с Генеральным штабом Вооруженных сил Российской Федерации по вопросам повышения эффективности решения задач военной безопасности Республики Абхазия. С учетом изменения характера, введения боевых действий, введены боевой состав вооруженных сил в новые виды вооружения, беспилотные летательные аппараты, обеспечивает существенное повышение результативности действия воинских формирований тактического звена. Приняты меры для повышения качества обучения курсантов Сухумского высшего общевойскового командного училища, где с июля 2024 года созданы 2 кафедры. Кафедра тактики и кафедра военных, гуманитарных и гражданских дисциплин. В целях создания благоприятных условий для выполнения войсками боевых задач с 1 января 2024 года претерпел изменение боевой численный состав вооруженных сил военного времени. Введены в действие
организационно-штатной структуре подразделения боевого обеспечения территориальной обороны, а также предусмотрено формирование специальных подразделений за счет ресурсов службы государственной безопасности Министерства внутренних дел Республики Абхазия. Подготовка вооруженных сил. Подготовка вооруженных сил в 2024 году была организована системно и включала в себя командно-штабные и командно-штабные мобилизационные учения, тактические учения, совместно с раздельными штабами тренировки и оперативно-тактические сборы, практические и теоретические занятия, проводимые на всей территории Абхазии в дневное, также и в ночное время, в том числе совместно с Объединенной Российской военной базой Вооруженных сил Российской Федерации. Интенсивность подготовки органов военного управления войск в 2024 году увеличилась в 3 раза. В ходе учения тренировок отрабатываются вопросы боевой мобилизационной готовности и управления войсками в условиях, характерных для современных и перспективных боевых действий, вопрос территориальной обороны. На совместные штабные тренировки помимо подразделений Министерства обороны включаются силы и средства Службы государственной безопасности, Министерства внутренних дел, Министерства чрезвычайной ситуации, таможенный комитет Республики Абхазия, районной администрации. Также приводятся совместные подготовки 7-й объединенной российской базы. Особое внимание уделяется организации работы на пунктах управления. Преобладающая часть учений, тренировок проводится в полевых условиях, в том числе и в ночное время, в результате чего существенно повысилась навыки офицеров по управлению войсками при движении в пунктах управления, улучшилась маршевая подготовка. Оперативно принимались меры стратегического сдерживания вероятного противника от развивания агрессии путем проведения учений, тренировок и управления вооруженных сил привлеченными подразделениями быстрого реагирования бригад резерва и управления при этом решения специальных задач в оперативно важных районах. На учения привлекались силы, средства от 7-й объединенной российской военной базы Вооруженных сил Российской Федерации, Службы государственной безопасности, Министерства внутренних дел, Министерства по чрезвычайной ситуации, Государственного таможенного комитета. Значительный упор делается на подготовку резерва вооруженных сил, внедряются новые формы и способы обучения военнослужащих, учебные сборы по подготовке по военно-учетным специальностям и сборы и подразделения резервных соединений части заменены на более эффективную форму подготовки специалистов тактико-специальных учений. За истекший год были планированы и проведены команда штабных учений и тренировок 9, команда штабных мобилизационных учений и тренировок 7. До конца учебного года спланировано проведение командно-штабных мобилизационных учений с соединениями войск частей группы войск «Восток» с 14 по 18 октября, тактика специальные учения 17, тактические учения 4. Основные задачи завершению выполнения плана подготовки вооруженных сил на 2024 год. Продолжить мероприятия по усовершенствованию организационно-штатную структуру, наращивание боевого состава вооруженных сил, направленные на внедрение новых способов ведения боевых действий, адаптацию войск к современным условиям вооруженного противоборства, повышение боевого потенциала вооруженных сил. Качественно выполнить мероприятия подготовки вооруженных сил Республики Абхазия на 2024 год. Качественное выполнение осенний призыв граждан на действительную военную службу в рядах вооруженных сил Республики. Завершит планирование подготовки вооруженных сил на 2025 учебный год. Все мероприятия, принятые в истекшем году при непосредственном участии главнокомандующего вооруженными силами президента Республики Абхазия, Кабинета министров Республики Абхазия, позволили повысить боеспособность вооруженных сил и их способность отвечать на вновь возникшие угрозы и вызовы.
Офицеры вооруженных сил Абхазии высказали свою озабоченность в связи с прекращением финансирования со стороны Российской Федерации, вызванного с невыполнением абхазской стороной обязательств, предусмотренных договором о дружбе и стратегическом партнерстве, подписанного 24 ноября 2014 года. На встрече выступил главнокомандующий вооруженными силами президент Аслан Бжаня. Я бы хотел сегодня с вами обсудить новости последнего времени. Наверное, знаете о том, что пришел соответствующий документ из Российской Федерации о приостановлении финансирования определенным категориям бюджетников. В связи с чем такой документ появился и что является условием для того, чтобы финансирование было продолжено. Почему так получилось? А это касается всех бюджетников, в том числе Министерства обороны коснется. Знаете о том, что есть межгосударственные договоры, есть договор от 2008 года, есть договор от 2014 года, от ноября 2024. В договоре от 2014 года, от ноября, 24 ноября 2014 года прописано, что мы вместе с Российской Федерацией создаем общую территорию обороны и безопасности, общую территорию социально-экономического развития, что предполагает гармонизацию наших законодательств. Мы готовимся к этой работе, проводим эту работу уже более 10 лет. Или скоро будет, в ноябре будет 10 лет. Это обязательства сторон, они закреплены подписями президента Путина и президента Хаджимба. Я, кстати, считаю, что этот договор был правильный, своевременный, и обязательства, которые заложены в этом договоре, должны быть выполнены. Вот когда речь пошла о выполнении обязательств, возникли сложности. Вы, наверное, это хорошо помните. Объединенная военная группировка, создание и строительство новой военной базы в Ачимчирском районе. А я бы хотел спросить, сегодня мы разговор построим нетрадиционный, не верховный главнокомандующий с военнослужащими, а вот гражданин с гражданином. Нам нужна была дополнительная военная база в селе Миркула Ачимчирского района, которая финансировалась в Российской Федерации. Или не нужна была бы? Как вы думаете? Нужна. Нужна, да? Нужна. Ну, у кого, спрашивать, если не у вас? По какой причине это не состоялось? Это была ошибка, которую мы допустили в тот период. Видите ли, из-за позиции отдельных политиков, недальновидных, деструктивно настроенных, эта история у нас не состоялась. А вы, наверное, помните о том, что военная база – это не просто определенные территории, это новые условия для проживания наших военнослужащих. Вместе с этим должна была состояться модернизация вооруженных сил. Это то, в чем мы очень сильно нуждаемся. И примерные параметры были заданы денежные того периода, это примерно 9 миллиардов рублей. Это новые виды вооружений, техники, технологий. Это то, что вы, люди, знающие специалисты, понимаете, насколько это нам нужно было. И эта история не состоялась. Мы в свое время этому не дали должной оценки. Не состоялась из-за деструктивной позиции отдельных политиканов, которые до сих пор еще остаются в нашем политическом пространстве и продолжают заниматься той же деструктивной деятельностью, которой они занимались. Я помню, какие были аргументы. Я был единственный депутат парламента, который сказал, что это нужно сделать в тот период, что за это нужно проголосовать. Я хочу вам задать вопрос людям, которые каждый день рискуют своим здоровьем и жизнью в силу специфики вашей деятельности. По какому праву и с тех пор, и с каких пор мы начали не доверять нашим российским союзникам? Это у меня первый вопрос. Второй. Если мы нашим российским союзникам не доверяем, мы вообще доверяем кому? Какой пример или какие действия руководства России, путинской России, позволили нам так думать? Вот я иногда, когда слушаю наших некоторых общественных деятелей, которые критикуют наши взаимоотношения с Российской Федерацией, в России видят не союзника, а угрозу, в российских инициативах видят угрозу. Русский фактор называют фактором колонизации. Я хочу спросить у людей в погонах,
когда это у нас произошло, и когда руководство России, народ России в современной истории нам дал повод так думать. Может, я что-то не знаю. Мы позволяем себе часть нашего общества, часть нашей так называемой политической элиты рубить сук, на котором мы сидим. Но разве это позволительно? Понятно, что в ближайшее время будут президентские выборы, политическая борьба будет приобретать все более и более острые формы. Если иметь опыт, если быть квалифицированным управленцем, всегда можно найти за что критиковать действующую власть, но не за взаимоотношения с Российской Федерацией. В основе нашей свободы и независимости лежит пролитая кровь наших граждан и поддержка Российской Федерации. Без этих двух составляющих современного абхазского государства, которое находится на стадии строительства, не будет. С учетом контекста, с учетом того, что руководство Грузии, грузинское государство, их союзники не признают нашу страну, с учетом возможностей вооруженных сил Грузии и их союзников, с учетом недавнего опыта до 2008 года, такое количество локальных конфликтов, действий партизан в Восточной Абхазии. Вы же через это прошли. И сейчас со стороны части политического сообщества абхазского наши взаимоотношения с Россией, без которых невозможно строительство абхазского государства, стали предметом критики. Обрушилось все. Депутат Константин Затулин, личный близкий друг Владислава Арзенберга, его начали критиковать. Один факт покажите, который нам позволил бы к нашим братьям по оружию, к россиянам, высказывать такой элемент недоверия. Шаг за шагом идет расширение сфер влияния деструктивных элементов. Пытаются они это сделать. Сейчас, значит, ограничения по заработной плате. Ваш труд воинский такой же, как труд любого другого военного офицера в России, в других государствах. Вы получаете в 3-5 раз меньше, потому что возможности нашего государства ограничены. И благодаря, или слово благодаря в кавычках, действиям наших политиканов, мы будем получать, вы будете получать 2-3 раза меньше. Это справедливо, вы считаете? Из-за чего это происходит? Соглашение подписано межправительственное о взаимном признании решений судов арбитражных. Речь идет только о хозяйственной деятельности. Вы понимаете, нам нужны инвестиции, нам нужно вкладывать деньги в нашу экономику. Собственно, денежной системы у нас нет, как вы знаете, у нас рублевая зона. Мы привлекаем инвестиции, благодаря этим инвестициям строятся объекты, строятся заводы, строятся фабрики. Это все российские инвестиции. Эти инвестиции требуют гарантии их сохранности. Речь идет только об этом. Как только межправ-соглашение вступит в силу, оно начнет работать. Обратной силы оно не имеет. Тут вбрасываются такие страхи, что бывшие жители Абхазии имущество свое могут отсудить. Это нужно быть кем, чтобы такое вранье распространять? Вы же знаете, есть такое правило. Закон обратной силы не имеет. Закон начинает работать с того момента, когда он был подписан. Это никак не распространяется. Более того, в арбитражно-процессуальном и гражданском кодексе это все прописано. Но когда речь зашла о конкретных формах между Абхазией и Россией, это начали блокировать. Задумайтесь, почему это происходит. Почему блокируют наш... Это может помешать какому-то нечистоплотному бизнесмену, который возьмет деньги в кредит и не отдаст. Но это расширит возможности для сотен людей. Большинство же деньги берут для того, чтобы создать какой-то бизнес, потом вернуть. А вообще, где нам взять деньги для развития экономики? У нас что, собственно, денежная система, что ли, есть? Или наша кредитная система, банковская система может удовлетворить потребность нашей экономики? Это же не так. Это фундаментальный вопрос. Это шаг для развития бизнеса, шаг для развития экономики. Я говорил и сейчас говорю. У нас около 140 тысяч людей трудоспособного населения. 45 тысяч официально работают, примерно цифры такие. Около 30 тысяч самозанятых. Остальные 70 тысяч не имеют работы, не имеют источника существования, не создают семьи, потому что содержать их нечем. Это преступление против таких людей. Шаг за шагом все делается.
Не бывает, чтобы экономическая картина поменялась в течение одних суток. Вот это соглашение расширяет возможности для наших граждан заниматься бизнесом, брать кредиты, делать свое дело. В последнее время вы, наверное, видите, некое оживление пошло. Но этого мало. Что самое интересное, материальные средства будут работать на территории Абхазии, на благо Абхазии, на повышение ее экономического суверенитета, на пополнение государственного бюджета. Вот нам удалось в течение 3 лет бюджет Министерства обороны увеличить вдвое. Это, конечно, лучше, чем было 3,5 года тому назад, но этого же мало. Но какие возможности для расширения? Конечно же, развитие экономики, потому что содержит всю страну, все государство, экономика. Это они платят налоги, это они создают рабочие места. И благодаря этим налогам мы содержим вооруженные силы. Так этот механизм работает. По-другому он не работает. И такие решения блокируются. Если бы речь шла о подписании такого рода соглашений с каким-то государством, ну я не знаю, с таким государством, которое не является для нас таким близким, еще можно было бы. А тут речь идет между Абхазией и Россией. А на кого мы можем еще опереться? На кого мы опираемся, кроме как на Россию? Можно я задам такой вопрос? Можете мне дать ответ? Я хочу, чтобы мои слова дошли до вашего сердца. Мы можем, если пойти по такому пути недоверия, сворачивания совместных российско-абхазских инициатив, это нас может привести к непоправимым последствиям. Я вас просто информирую. Вы люди в погонах, я вас никак не пугаю, но мой долг, как президента и гражданина, вас проинформировать. По такому опасному тонкому льду нас хотят повести некоторые общественные деятели политические в Абхазии. Мы бюджет государства увеличили более чем в 2 раза. Собственно, доходную часть, бюджет нашего государства никогда не выполнялся в течение 27 лет. Не введя ни один новый налог, мы его увеличили в 2 раза, в том числе бюджет Министерства обороны. Россия ведет сейчас тяжелейшую войну. Таких сложных боевых действий Россия не вела после Великой Отечественной войны. Ни Афганистан, ни Вьетнам, ни в Корее не было так тяжело, как сейчас. По количеству погибших, раненых, по ресурсам, которые затрачены. Вы же это знаете. Вы же знаете, что такое война. Тогда, когда у нас есть перспектива, опираясь на возможности, на собственную волю, на волю народа Абхазии и на возможности России сделать скачок вперед, вместо этого мы начинаем блокировать благие дела с единственным нашим союзником. Вот до чего нас довели. Договорились до того, что руководство России, народ России назвали колонизаторами. Я пришел вам рассказать и быть перед вами предельно откровенным. Наверняка у вас какие-то вопросы есть ко мне, возможно, есть претензии. Я готов на них ответить. Открыто, честно, потому что я хочу, чтобы мы шли по правильному пути. И вы этого хотите. На самом деле, в такие времена личные интересы человек должен забыть, надо думать о народе и вообще о стране. Выдержим ли мы войну сами по себе без никого? Сможем ли победить? Потому что каждый понимает, что во всем мире что происходит. За таких, как я, точно знаю, что без дружбы с Россией нам никуда. И вообще не надо думать об этом. Так должно быть. Как руководитель архивной службы Министерства обороны скажу такие цифры. За нашу свободу и независимость во время нашей войны погибло 294 добровольца. Задумаемся, давайте над этими цифрами. 294 человека. Это большая цифра. Не зная Абхазию, никогда не бывая здесь, они во имя справедливости и защиты малых народов приехали и защитили Абхазию. Это первое. После ввода миротворческих сил, здесь вы знаете прекрасно, сколько процесс этот длился, до 2008 года погибло более 100 миротворцев. 108. Да, 108 миротворцев. Россиян погибло. Знаете, задуматься надо, можем ли без России? Это нормальный человек себе этот вопрос никогда не задаст. Это недопустимо, недопустимо. Вы знаете, вот
После признания 2008 года, до признания до 2008 года, в Гальском районе, охраняя границу нашей республики, выполняя боевые задачи, погибло 412 наших граждан, офицеров вооруженных сил нашей республики, Министерство внутренних дел, таможенники, резервисты. 412 человек погибло. Это о чем говорит? С 2008 года, благодаря признанию, благодаря вводу войск туда, наличию баз российских, мы потерь не несем на границе. Мы живем спокойно. Наши границы охраняются, воздушное пространство охраняется, морское побережье охраняется. То есть все, что делает Россия, это делает во благо нашей страны. Я думаю, что с теми людьми, которые сегодня говорят другое, надо говорить, разговаривать. Наизерком и поголотуп, экушера поголотуп, избанцер, ирахолотуп, ажвар, апсу, апслинхо, ажвар, заге, в Ростова, царта с хамам, ваха, загирдерут бзена. Убрядат с Афгана Грубасев, Аурус, Ростов, Инткарада. Они без нас проживут, мы без них не проживем, понимаете, мы духовным. Во всех отношениях мы привязаны к великой России. Город Сухум, наши районы как преобразились, сколько было построено, сколько больниц. Это все вы все прекрасно знаете. Да? Я думаю, что, Аслан Георгиевич, мы поддерживаем в этих вопросах, мы должны быть с великой Россией. У нас другого пути нету. стратегия Гула Союза сейчас хазнукус газ хапшимра хадгил позигта харсырт беқаззаз аурс авизер яхахит хахна шаджара царта хаму хасбиана губс ара акрт вазку Гула хачы яхбахит яхахгахит юстаре буш юстарла хакку ракшашты шлизики يربجر شميك زشتي الخص على حفصة خرطوري زحن يحزاجك ومكان حبيتن زات خمس خمسة زات يخيز قصة خف شمرحت حديو كترتفيني حزت زويزر حزنقوز قال فلاديمير فلاديميريتش بوتين ميدفيديف روما يرتاجل الروما حبو بالرجع حبجالة ختا يوزرك حبجالة ختا بطوي بتصريوب هاي كوما حنسريك ترياش زم حسبيانا بجير لحمو حسبيانا خا وس أوروبا بيكرر أتخرى عربزيك ورياض خشوك سبشيشوك سحشحر وخت خشب حامخة يوروبا أمريكا حربش الحياة هاي راح توت حسبيس الحوم يخان تخوض حزوه ناكرت وحياة يرشو أخايري حزوه تكرر ديك وبجرلي باراليك شو حرازي جناح شكولك حياة وكودخوت حمشرك وكودخوت حسبيانا وديك حامي حزبو يشن حاوم خوجران زي ونيس يبص تروح حسبيانا. Сегодня в районах, в селах, наверное, не довели нормально, что такое апартаменты, что мы хотим сделать, цели, задачи правительства, республики, потому что сегодня оппозиционные силы, опережая, им преподносят, все это как будет происходить, и простой человек его также воспринимает. И самое интересное дело в том, что в основном люди на сегодняшний день в Абхазии материально обеспеченные создают всю эту систему, всю то, что происходит трение на сегодняшний день. Если сегодня правительство строило бы гуманитарные столовые в каждом районе, я уверен, что та же самая картина была бы, та же самая реакция была бы у оппозиции. Зачем мы строим? Значит, раз мы строим, какой-то интерес есть у того или другого. Сегодня отношения с Россией мы портим. И я думаю, что мое мнение такое, естественно, это у каждого свое мнение. Игры, я говорю, в демократии, наверное, закончатся, потому что если вернуться к истории, так бывает. Слишком много нам сделано уважения, которое мы не оцениваем. И проблемы все время у имущих. Я, например, призываю, что мы должны уже осознать, что происходит, и более серьезно, реально подойти к этому вопросу. Ко всем вопросам сегодня, которые республика, правительство, президент сегодня ставит задачи. И я хочу, чтобы наши отношения вернулись и увеличились в положительную сторону намного лучше. А то демократия, игры в демократию закончатся.
Потом, сидя в окопах, если мы сможем сесть в окопы, мы будем об этом жалеть. Мое мнение такое. Сегодня мы обсуждаем этот вопрос. Вопрос, который никогда не должен был вставать. Вопрос, в котором, очевидно, неотъемлемая часть наших отношений с Российской Федерацией. И что этот вопрос сегодня, благодаря каким-то политическим интересам, обсуждается. Это удивительно, это печально. Я был депутатом 3-го созыва и скажу вам, что ничего не происходит заново. Мы это уже видели. Потому что и в тот период тоже находились силы, которые из любого решения создавали страшилку, создавали прецедент, что это прогрузинская ориентация, что это потеря суверенитета, потеря наших достижений и так далее. Эти силы были всегда, и, к сожалению, обидно, что значит, этот вопрос вынесен на уровень противостояния в борьбе за власть, скажем так. Это очень печально. Сегодня у нас количество общественных деятелей в республике зашкаливает. Понимаете, каждый может назвать себя общественным деятелем и высказывать любое мнение, которое у него заблагорассудится. Кто его признал общественным деятелем? Никто. Он назвал себя таковым. Социальные сети сегодня изобилуют этой информацией. Все это раздражает общество, все это создает состояние неуверенности. Я хочу еще раз сказать, это не только мое мнение, отношения Абхазии и России – это должен быть незыблемый фактор, не обсуждаемый никакими институтами и никакими общественными организациями. Это взаимоотношения, которые являются основой нашей государственности, основой нашей безопасности. И поэтому этот вопрос не должен будироваться и обсуждаться вот на каких-то мелочных уровнях.